Всем здравствуйте! Большой привет вам из Дивноморска. Сегодня 23 октября. Было сегодня 23 градуса днем. Тепло, солнечно, хорошо. Вот, посмотрите, там какое солнышко. Яркое. Пойдем сегодня на море по улице Кошевого. Вчера шли по улице Ленина. Пожалуйста, магазин практически 1000 мелочей. Магазин этот выручает периодически. Дивноморские кошечки. Красавчик. Приоденьте. Вот посмотрите, какие тут цветочки.
Да, посчитаем, сколько кошек нам попадется по пути. Добрый вечер. Да, начинающий. Тоже горсвет. Я же тем более как симпатика там подписан. Там за мой род еще писал. 6 поколений. Вот сейчас показывает 19 градусов. Время начала 6-го. Ничего не понимаешь. Я иди. Курортная плюс.
Нет, они не дают штукатурить, вот он, блин. Я Вот огонек еще работает. конечно, до 7. Ну что? Или туда сюда. Ну, уже в Динамоск на шиповной резине приехали. 89 регион. Осел, это, наверное, в цирке, да.
Кисонька, привет. Ты голодная, да? Привет. Красавица Рыжик. И вот тут его крыс. Рыжик, иди к магниту, там накормят. Здесь чебуречная еще открыта. Дошли до энергетика. Вот этот цирк, Шапито. Цирк-театр. Идем. Цирк. Вот такой вот цирк. Посмотрели? Все. Удачи. Сосны эти очень красивые. Первый раз в это. Типа, игры, и там красивые бусинки. Она теплая, почему? Вот в море говорят 17 градусов. У нас в бассейне уже 14 градусов тепла воды. Ну, практически за 20 минут дошли до моря. Успеваем на закат. А закат сегодня должен быть великолепен. Какое солнышко красивое.
И луну видно. И солнце. А где баба? Да. Где баба? Смотри. Наоборот, маленький туда отойди, чтоб светлее было. Свет голубой дали. А где бабушка? Сейчас. Всё. Сынок. Все, мам, хороший. Спасибо. Там пух.
Все, солнышко проводили. Какое небо. А рыбаки еще не сдаются. Блаблакар опоздали взять, уже люди заняли. Идут на автобусе 5 часов. Нас сегодня наш уважаемый сосед угостил рыбкой. Чуваркой. Ничего пока не приготовили. Шарипов наив. Там Богу согреть. Небо фантастическое, не знаю, как камера передает, нет. Облака просто чудесные. Очередной неповторимый пейзаж природы. Картина.
Может быть, на работе был.
Желаю вам всем крепкого здоровья, счастья, любви, благополучия. До свидания, берегите себя. До новых встреч.